И всем здравствуйте! Я рад вас приветствовать на нашем канале, и сегодня вторник, я хотел бы посвятить время немного неустрашимым. Видео не для новичков, в том плане, что я не буду тут дословно все описывать, поэтому буду рассказывать про то, что изменилось с нашей версии игры. Ну, что значительно изменилось. По сути, механика неустрашимости осталась практически без изменений, то есть нету ничего, чему надо уделять какое-то пристальное внимание. Единственное, что у нас поменялось у неустрашимых, это добавился новый герой, он же Небесный Аскет, которого дадут бесплатно. И вот эта тучка, читать которую в принципе можно не читать, просто ставьте трех неустрашимых на поле боя, и все будет замечательно, она просто будет сильнее бить, и все. Все, что она делает, это за счет простых атак тоже бьет. Соответственно, чем больше этих простых атак, в том числе, естественно, скиллы, которые считаются простыми атаками, она будет бить сильнее, бить быстрее. Быстрее, выше, сильнее. Кому надо почитать скиллы, можете почитать скиллы. Тут много чего написано, но суть такая. Бейте больше, я буду бить больше. Все. Заморачиваться я бы вообще вот с этой тучкой не стал, потому что там ничего такого нету сверхъестественного. Но у нас есть Небесный Аскет. Вот ему бы можно было уделить время, потому что его в основном, ну не то что в основном, я видел, что его ругают, что он так себе, что там это. Но я считаю, что он для бесплатного героя, который дают, он вполне себе неплох. Даже не для бесплатного. Давайте попробуем понять, почему. Хотя, как бы, это мои выводы, у вас могут быть другие, у вас будет, может быть, обоснование для этого. Но давайте посмотрим, почему считаю, что он нормальный. Сначала глянем скиллы. Аура увеличит атаку всех союзников на 24% во всех сражениях. Отлично? Отлично, я считаю. Это максимальные возможные цифры для, ауры без ограничений, то есть во всех сражениях. Отличная аура, потому что, допустим, она, насколько я помню, есть у Настенки. Такая же, 24%. И вроде бы все. Поэтому, ну ладно, аура. Пассивный скилл у него интересный. Когда неустрашимые союзники совершают простые атаки, герой получает одно повторение эффекта одержимость и одно повторение эффекта нарушения, а также 1% готовности абсолютного навыка. То есть каждую простую атаку он собирает 3 эффекта. 1% одного эффекта, готовности абсолютного навыка, потом 1 стак одного эффекта и 1 стак другого. То есть 3 эффекта собирает за каждую атаку. То есть он набирает их достаточно быстро, естественно, если в зависимости от того, сколько у нас на поле боя неустрашимых. И одержимость у нас. Это дает 0,5% кражи здоровья и 0,5% уменьшения урона. То есть всего 30 стаков, получается 15% кражи может набрать и 15% снижения урона. Учитывая, что 30 атак в начале боя, если у вас 3 либо 4 неустрашимых, это просто за несколько секунд можно набрать, то можно сказать, что это произойдет мгновенно. И плюс время действия нету, то есть это будет весь бой, либо пока не умрет. Нарушение. Второй эффект, который он собирает за простые атаки. Каждое повторение нарушения повышает урон следующего применения абсолютного навыка героя на 2%, до 50 повторений. То есть максимально он может увеличить на 100% урон с ульты. А ульту он набирает также быстро за счет простых атак. Союзников. Ладно бы, если бы только он, его только атаки засчитывались, а тут союзников. А союзников очень много атак, поэтому набирать он будет ульту очень быстро. Боевой навык. Наносит врагу 150% атаки урон молнии за каждые 10 повторений эффекта одержимость. Это который увеличивает кражу здоровья и снижает урон. За 10 повторений, то есть всего 3 повторения может быть, совершает дополнительную атаку. До 4 атак. То есть базовая одна и за 30 вот этих стаков еще 3 допом. То есть 4 атаки из боевого. Этот навык считается простой атакой, и на скорость его использования влияет скорость атаки. В одну цель он бьет. И ульта. Атакует врагов в зоне действия, вот такая зона действия, 3 на 5. То есть как у Филта, по-моему, но только у Филта на все поле, а у этого минус 1, то есть на 5 клеток. Это все равно довольно-таки широко, то есть он задние ряды будет доставать. Но, конечно, узкий круг, площадь, да ладно. Атакует врагов в зоне действия, нанося 700% атаки, также использует все повторения эффекта нарушения, причем каждое использованное повторение увеличивает урон на 2%. Это вот тот второй эффект, который он собирает. То есть, как будет ротация идти? Бой вообще. Начинаем бой, он моментально набирает 30 стаков одного, и перед тем, как ульту наберет, он наберет 50 стаков второго, и увеличит на 100% урон с ульты. Это прикольно. Так как у него сами атаки не такие шустрые, и не заложена, допустим, мульти-атака, как у Судхи, в ульту, то простых атак у него будет меньше. То есть он специфичный. Он не такой, как вот там Судха, либо Таривол, который помогает той же Настенке и Велиусу быстрее наносить урон их основной. То есть он ситуативный в том плане, что используется там, где может использоваться, где нужно ближнику подольше жить, потому что он и кражу здоровья себе настакивает, и бьет по площади.
И причем ультует очень часто, то есть он постоянно будет бить по площади. Ну вот, два случая, когда нужно получше жить ближнику, я так вижу, по крайней мере. Я художник, я так вижу. Ближнику жить, когда надо получше, и когда нужно бить масухой, то есть когда много противников. И давайте посмотрим, как он собирает свою ульту за счет простых атак постоянно. Настакивает вот эти вот два эффекта. Один он уже потратил, успел там 15 насобирать. Вот 30 насобирал уже, начало боя. И до следующей ульты он собирает 35 эффектов. То есть на 35%, ой, на 70% будет урон увеличен с ульты. Второй раз. 35. Стабильно 35. У нас Сутха. Он один неустрашимый, вот Сутха, дает ему 35 каждый цикл. И ультует, мы замечаем, что он заметно быстрее, чем Сутха. То есть вон он, чин-чин-чин-чин-чин-чин. Нахапывает, да? И урон, как видим, за счет того, что тут несколько противников, у него, ну не в 2, конечно, раза, но в половину больше. Сутха в одну цель. Ну, там тучка подсирает немножечко, да. Но когда мало неустрашимых, то она такая медленная. Ну, соответственно, и макак медленный. Сейчас вот 29 только собрал. Ну, допустим, в среднем 30 возьмем, да? И увидим, что урон у него выше. Ну, за счет того, что он по площади бьет. Смотрим дальше. 30-20, да, урон был? Давайте добавим Таривола. Только у него здесь разлом, давайте мы его уберем, этот разлом. А то он будет сбивать нам объективные цифры. Ну, а только все можно брать, да. Сколько он соберет? 45. А сейчас, когда он мультиатаками? 43, то есть чуть больше. Урон, заметим, у него уже не 30, а уже 40. Бьет только по 3. То есть если было бы чуть побольше, то есть для боссов, для некоторых, где несколько целей, аскет вполне себе может подойти. Единственное, что у него не такие шустрые атаки, и, быть может, в паре с Настенкой и Велесом будет все равно хуже, чем, допустим, здесь использовать вот Сутху. Но это нужно тестировать на таких боссах. На манекенах это, конечно, не очень такое объективно. Вот 45 тысяч уже видим на этого. И достаточно быстро настакивает себе ульту, сильно опережая всех остальных. То есть, если есть какой-то сет, либо артефакт, который именно ульту бустит, либо с ульты какой-то эффект дает, то он здесь тоже может быть полезен. Так, а что я еще хотел показать? А, в одну цель. Давайте посмотрим в одну цель. То есть уберем его преимущество. Куда я их дел? А, я не то. Так вот. Сделаем одну цель. Эти только ультанули, а он уже второй раз ультует. Сейчас уже пока они вторую только наберут, он уже третий раз догонит. Смотрим на урон, когда одна цель, он примерно как Сутха. Примерно, но все равно чуть-чуть иногда обгоняет. Но тут, конечно же, надо учесть, что у Сутхи простых атак, которые идут в зачет. Ну, тучку я не рассматриваю, потому что здесь она как бы бьет. Мы не знаем, сколько она там урона носит. Но тучки тоже. То есть и тучки будут лучше, и Настенки с Велюсом будет лучше. Соответственно, в одну цель, конечно же, аскет играет хуже. Но для бесплатного, еще раз, героя он вполне себе неплох. Можно ему найти применение. Пока у нас нету там Тариволов, Сутх. Пока мы не разжирели. И можно посмотреть. Что можно посмотреть? Мы, в принципе, поняли. Я надеюсь, поняли, да? Давайте посмотрим тогда урон на... Так, ну, можно здесь, конечно, еще. Ну, давайте здесь. Так, у нас здесь шмотки сохранены, по-моему. Я их не менял. А, нет, забрал я у нее. Давайте с Эвелиусом. С Эвелиусом давайте посмотрим. Так как итогового урона здесь не показывает, посмотрим просто на урон Велиуса в секунду. Дадим ему немножечко времени побить. И примерно поймем, какая между ними разница. То есть, если ставить аскета, либо, допустим, Сутху.
Ну, 28. 29, 28. 27, 28, 29. 29. А что у нас будет с Судхой? Так, а там была? По-моему, там была, да? А, ну вот, видите вы, Аскет еще может, когда у нас нету настенки, либо другого чувака с нормальной аурой, Аскет тоже может вот плюсик делать. Ну, правда, у нас есть Иола, которая почти в каждой пачке используется, когда играем неустрашимыми. У нее есть аура на атаку. Но все же, у него максимальная аура на атаку, так что, ладно. То есть надо учесть, что здесь нету ауры. И у Велиуса поменьше урон из-за этого. Но уже видим, что 36, цифры 37 падают до 32, да. Но потом, когда он ультует, снова чуть повышаются. До 35, до 36 примерно. То есть явно Аскет, когда одна цель, да, лучше брать тогда Судху, а не Аскета. Если, конечно, Судха есть. Ну, либо того же Нимбуса, я не знаю, если Судхи нету. Он уже 38, то есть очевидно. Но я думаю, что он точно не мусорный. Я, допустим, в обнове на Китае, на китайском сервере играю именно, ну, у неустрашимых играю именно им, Аскетом. Так вот, это мы так долго рассматривали первое, да, изменение у неустрашимых. То есть тучка, ну там особо нечего говорить. И Аскет. Аскета мы посмотрели, приблизительно поняли, кто он такой. У него, кстати, свой артефакт есть, вот этот хороший. Хороший в том плане, что он на старте сезона, шанс крита, полезная характеристика для таких героев, для ДДшников. Поэтому, и он увеличивает, как видим, да. Во-первых, дает сразу 10 повторений эффекта одержимости, это который увеличивает снижение урона и кражу здоровья. То есть на старте он уже будет более живучим. И когда он набирает максимальное количество повторений эффекта одержимость, его урон повышается на 27. То есть когда он набирает вот эти 30 стаков, а он это делает очень быстро в начале боя, то у него весь урон повышается на весь бой, грубо говоря, вон, до 30%. Ну, это крутой артефакт. Для него прям подходит. Это конкретно для него эффект. Если предмет использует небесный аскет. То есть для других он не действует. Но все равно, когда шанс крита, стата основная, то может быть полезный артефакт даже не для него. Так, и что мы посмотрим? Второе важное изменение вообще для любой пачки, но и для них. Давайте рассмотрим для них в том числе. Ну и заодно сравним. Второе изменение — это есть сеты. Сеты на поддержку пачки. Один сет дает 15% урона. Давайте загрузим мою пачку. Я тут шмотки, как видим, Натаниэль на танке. ДДшники вот в этом на скорость атаки. Таривол на разломе. И Велиус на увеличение урона сет. Ну и Настенка тоже на скорость атаки. Ну и по одной шмотке зарядил. По миф. Так, чисто для баланса. В том плане, что у нас, возможно, что уже к 79 уровню будет хотя бы одна шмотка мифическая. Ну и так вот для понимания, какая у них сила на данном этапе будет в игре. Так вот, это я сейчас смотрю без тех новых сетов, которые на... кстати, статы покажу сразу. Не смог я ему под сотню сделать. Ну, нету у меня таких шмоток, а на фармить я еще не могу, потому что у нас данжи не все открыты. Такие вот я им шмотки понасобирал из того, что у нас есть. То, что доступно. Я ей не ставлю этот эксклюзивный ее артефакт, хотя можно поставить, конечно. Давайте поставлю. Все-таки, если выбивать экзу, да, то целится на ее артефакт. Тоже, в том числе. Тем более, что у Настенки прирост от артефакта сильный. Ну, как бы, все это знают. Так, у нас здесь пропуска боя нету. Поэтому я сейчас минутку покажу, а потом монтажом перемещу на окончание боя. По 18 минуту они примерно бьют. И видим они, что на 7-й минуте уже начинают сдавать. Натаниэль уже не тянет. Судха тоже не тянет, Таривол тоже не тянет.
И на 7-й минуте они все полегли. И вот столько нанесли. Для чего я это показываю? Да, ну чтобы сравнить сразу урон. Такие вот процентовки. Такую вот единицу урона в секунду. А теперь давайте посмотрим, что они могут с новыми сетами. Ну, кстати, тайминги вот такие. Я почему поставил 14, хотя у него 11 секунд? Потому что Таривол, я проверял, он разлом кидает долго. То есть не всегда он прям в начале ложится. Ну и кладется. Я на всякий случай 2,5 секунды запаса. Ну и, соответственно, сутха после настенки. Так, а здесь, по-моему, у меня были другие тайминги, да? Ну ладно, оставим такие, как есть. По-моему, там 21 я ставил опять. Они лучше жили на этом этапе. И есть у нас вот такие сеты. Так, не туда полез. По привычке всегда туда лезу, но можно уже через это менюшко. Так, есть у нас вот такие вот сеты. 2 легендарных сета на поддержку пачки, поддержку урона. Капюшон с эмблемой 3 ушей. То есть братский дух называется сет. Дает защиту и при использовании лицом абсолютного навыка, наносимого всеми союзниками, урон стихиями увеличит на 15% на 10 секунд. Но он известный всем, видели его в сезонах. Так как Таривол с Судха они наносят основной урон за счет настенки, то есть через простые атаки, им не так важно эти сеты. Может быть, с полностью миф набором есть смысл ставить, но когда же мы соберем на всю пачку миф набор шмоток? Это, ну, с хорошими статами. Я не знаю, я не уверен. Поэтому я пока что не рассматриваю такой вариант, что у нас на 79-х уровнях будет все миф шмотки. И сейчас смотреть, тестить, какой там урон будет, смысла не вижу, потому что это практически нереалистично. Ну, повезет кому-то, так, пожалуйста, тыкайте миф и проверяйте. По-любому там, скорее всего, будет больше урон. То есть, если не на поддержку, а каждого в ДД максимально. Но это сложно выполнимо и мало кому, я так думаю, что удастся. Если удастся, будет замечательно. Стремиться к этому, естественно, надо. Так вот, давайте поставим этот сет Тариволу. То есть каждой ульты он будет бусить на 15, думаю, понятно. И второй сет, который называется «Вдохновение кукольника». Интересный сет, дает точность, сопротивление, не знаю зачем. Ну, видимо, чтобы его вешали на героев поддержки. Но в данном случае мы вешаем его на Судху. Вообще этот сет есть во всех топ-пачках. То есть в том числе там в Дикости на Эрича вешают в основном вот этот сет. Тут, в принципе, разницы никакой. Что этот на этого, либо тот на этого. Это уже распределяйте по желанию. Так вот. При использовании лицом абсолютного навыка союзника той же стихии получает 10% готовности абсолютного навыка. Любая цель может получить этот эффект только раз в 15 секунд. То есть я пробовал этот сет аскету ставить, потому что он ультует даже чаще, чем 15 секунд. Кстати, и аустер у заморозки тоже. Но ограничен по времени, да, то есть по частоте использования. Поэтому смысла там сильно ставить тем, у кого прям очень часто эти ульты, нету, потому что он не срабатывает, этот эффект. Короче, прикольный вот такой сет. И когда мы их вместе ставим, то мы бустим пачку, да, на 15% урона. И плюс еще и ульту ускоряем на 10%, а это 2 секунды. 2 секунды. То есть будет ультовать не 20 секунд, а 18. И смотрим, что произойдет, когда у нас два вот этих сета. Только единственное, что мы тогда меняем здесь время навыка. Этому оставляем. А этим ставим по 18, потому что они будут на 10% быстрее. И смотрим, что получится. Во-первых, посмотрим урон в минуту. Так, цикл-то у меня правильно срабатывает. Вот Таривол. Вот он как раз только-только разлом кинул. То есть даже там 2,5 секунды ему не всегда хватает. Он прямо впритык. Поэтому надо, да, с запасом ставить. Ну, на всякий случай скажу, кто не знает, на 4 скорости тут бафы и дебафы не показываются. А те, что висели, они вот так зависают. Поэтому. Так, ну смотрим, что сейчас. Тогда было сколько?
Блин, я уже забыл. 18, по-моему, миллионов в минуту. И мы видим, что они уже обгоняют. Немного, но заметно прям, да, уже 40. То есть 20 миллионов в минуту. Эти два сета, вот в таких пачках, где, допустим, 4 ДД, то есть на боссах вот на таких, при длительном бое, и когда у нас урон наносит там, да, за счет вот такие вот. Да и вообще, в принципе, любые. То есть если в дикости работает, да, там с флорой, она наносит основной урон. Получается, даже когда один основной герой, который наносит урон, то есть флора, да, за счет ульты, даже тогда целесообразно ставить эти два сета. А здесь у нас получается два основных дамагера. И буст этот на двоих, то есть, ну, по-любому он будет оправдан. Ну и вот у нас уже 7-я минута. Натаниэль опять сдается, устает и сдается. Видим, что урона не намного больше, но если посчитать в процентах, то есть там было 133, здесь 140. Живут они столько же, да? 10% это сколько там от 133? 13 миллионов. У нас на 7. То есть на 5% урон вырос. А если добавить сотые уровни, все таланты и шмот там, допустим, мифический на основных дамагерах, то разница будет, я думаю, что еще заметнее. Ну, то есть эти сеты желательны. Желательны и необходимы. И плюс, кстати, я как-то об этом не думал, да, теперь сообразил. Плюс этот сет, где он там? Плюс этот сет получится, что поможет вам попадать в цикл, допустим, на боссах, в данжах, у которых 18 секунд цикл. Но, правда, у сапов тут, насколько я помню, где там Натаниэль. Итак, нет, 20 секунд, да, 20 секунд. То есть он без этого сета на ком-нибудь, ему пришлось бы кучу ускорения делать. А так вот, пожалуйста, сет одели, ультанули, он хоп, минус 10 секунд. Ой, минус 2 секунды к ульте. Ну классно, классно. Дают нам такую возможность. И плюс на воронке бустимся. И давайте посмотрим, что на Китае с неустрашимыми. Тут мы вроде бы как разобрались. Ну там понятно, что есть еще Гаррет, но мне он не нравится за счет того, что он себе урон наносит. То есть, ну, узкоспециализированный, а по факту он не лучше, чем Судха. Только еще себя избивает, такой садомаза, чувак. Кайфует, наверное, с этого. А так ничего не поменялось в неустрашимых. Тут больше как бы смотрю, ну я не вижу. Единственное, что на сотых уровнях, конечно же, с талантами надо еще посмотреть. Максимальный шмот. Это надо тестить потом, когда у нас это все откроется. Плюс мы шмоток набьем. Будет интереснее, да, сравнивать. А сейчас что, 79 уровень, талантов нету, руны нету, ну шмоток нету, потому что данжи закрыты. Ну, тесты будут не очень, скажем так. Поэтому это все на сотом уровне посмотрим. А теперь давайте глянем, что там в Китае. Это вот слияние. Это наш, не помню, топ-1 или какой. Вот его, нет, не топ-1. Вот его пачка, как я говорил. То есть Судха, Таривол, Велиус, Настенка. Но у него маленький урон, неустрашимость, она набивает, насколько я помню, на слияние, ну, больше 300. То есть если дикость там около 400, то и чуть выше, там 430, по-моему, было, то эти 300 с чем-то были максимум. У нас сервер какой-то такой жиденький в плане специалистов по, ну, сбору пачек. Ну, одет он, да, то есть это вот шмотка миф, она хил дает с атаки. И чем меньше здоровья, там ниже, по-моему, 50%, он увеличивается еще больше хил с автоатак, ну, с простых атак. То есть это как конкретно шмотка для самоотхила неустрашимых. Таривол у него на разломе, этот сет, который в ульту 10% дает стихии. Когда он ультует, пачки дает 10%. Ну, тот, что мы использовали. И Велиус вот у него просвещенность 400, вот куча атаки, вот тот самый веер. Ну, он весь миф в шмоте, тоже с этим самоотхилом. Судха тоже весь в миф в шмоте. Крит урон, ну, атака там на остаток. Тот самый артефакт. Ну, я бы не стал на самом деле его покупать. Это, тем более, если это ваш не, ну, у вас аккаунт новый, допустим, когда дублей, они достаточно ценные дубли, и тратить вот на это, конечно, я бы не стал. Там прирост не такой большой. А потом он просто лежать будет без дела, потому что в следующих сезонах там появятся универсальные арты, вот как у нас болотная трава была в нашей версии, что она заменяет вот эти вот стихийные.
Так что я бы не стал его покупать, на него тратиться. Тоже у него самоотхил. Натаниэль. Почему-то не в танка. А кто у него танкует? Никто не танкует. Короче, танка у него нету. Может, они неплохо живут. Но если бы они неплохо жили, они, может, больше урона наносили. Мне кажется, скорее всего, они дохнут. Вот зря он... Хотя, может, не зря, наверное, тестил. Что Судху, если в ДД, то лучше получается. Настенка тоже. Вот крит. Сильно не задран. 77. Она там с пассивки добирает крит шанс. Куча крит урона. Ну как куча? 250 это немного. Это еще далеко не максимальные числа. Так-то 350, по-моему, там. Ну выше 300. Это вот хороший показатель. Ну она там тоже еще за счет этих добирает. Так, что тут еще? Этих я всех показал. Это вот был кто? А, вот этот топ-2. У него нету молний. Нету же. Нет, у него призыв. Кстати, с Тиамат. И набивает он больше, чем дикостью своей. Ну, это его косяк. Потому что люди там больше набивают, а он что-то не смог. Ну, кстати, яд вполне актуален. Там он причем даже 2 пачки сделал. Вон, 240. Ха, больше, чем тот неустрашимостью набил. С латером, кстати, меньше. Меньше набил, чем вот так вот. Ну, что-то тут разбил. Попытался, да, замутить. Но, в принципе, зато общий урон у него высокий довольно-таки. Где нас неустрашимость интересует? Крисоса бьют неустрашимостью. То есть надо смотреть, кто Крисоса бил. Ну, нечего показать. Сервер, конечно, у нас слабенький. Слабенький. Это второй этап, то есть уже отбитый. Сейчас идет третий, а тут второй показываю, который уже как бы завершен. И вот так вот у нас ударили люди. То есть слабенько, очень слабенько. Так, вот Крисос, ну тут 107 всего. И Велиуса у него нету, вот Шалтар использовал, и вот Турарку. Это Нимбуса заменитель. Настенка у него. С артом от Укуна. Ну, в общем, тут такая. Не такая, а такой бардак, короче. Нету у нас сильных игроков с неустрашимостью. На воронке тоже. Вот вчерашняя, допустим. Я тут увидел вчера, по-моему, вот этого. Нет, не вот этого. Так у нас все заполнено дикостью. Весь топ дикости. Ну вот, допустим, Латер 414. Причем даже без эксклюзивного артефакта. Видимо, хорошо чувак понимает. И причем у него не 4 ДД, а 3 ДД. Так, ну ладно, у нас же про неустрашимость. Ай, тут я пытался найти. А, вот она, 362. То есть вполне неплохо. И, кстати, аскета использует. И, кстати, ни одного сапа у него нету. А почему у него нету ни одного сапа? А потому что он каждому дал шмотку на отхил с простых атак. А учитывая, что простые атаки это их фишка, то они, видимо, хилятся очень неплохо. Даривол у него правильно вот одет на 100%, даже больше, крит шанс. Это чтобы мультиатака чаще срабатывала. Сет он ему этот дал. А кому он дал тот сет? А, вот ему. Это вот как я делал, что он поддерживает полностью. Только у него скиллов нет. Но в 5 ДД он, наверное, и без скиллов очень быстро набирает. Ему главное, чтобы он ультовал часто, чтобы этот сет поддерживал баф урона. И Велиус у него с этим желтым артом. Это бюджетный вариант веера. Тоже на доп урон тут артефакт. И вот Револа вот этот и разлом. То есть все как, в принципе, мы смотрели. И у нее вот эта лампа. Это лучший перед этим, ну, еще лучше только эксклюзивный. То есть до эксклюзивного идет вот этот. Лучший вариант. Ну и вот шкатулка, которая... Кстати, зачем он ее одел? Только чтобы крит выкрутить. Ну, хоть немного. У него, видать, такие шмотки неудачные, чтобы крит выкрутить. Потому что у него щита-то тут нету. Никто щит не дает. Но, смотрите, 360. Причем без сапов. Вот такие пачки тоже есть. Интересненько. За счет талантов, за счет миф шмоток вот таких, которые хил дают. Тут интереснее получается. Комбинации можно сделать. Но вот этому приходится 2 сапа использовать, чтобы выживать. И только 300 наносит. А у этого вон 1 800 000. И только Адольфус. Он причем и вот до этих пробут тоже так же играл. Миф шмотки.
Ну, в общем, неустрашимость неплохая, но, естественно, в топе здесь по урону в одну цель. Это вот она, дикость. На арене, давайте глянем на арене. Есть неустрашимость? По-моему, там только мороз у меня. Мороз и призыв. Мороз. Ой, мороз, мороз. Вот, да. Тиамат уже появилась в топе. Так, а что, я кого-то пропустил? А, нет, это два похожих. Тиамат, Тиамат. Тут даже вон эпик. Еще Тиамат. Гришнар мерзкий. Я думал, что Настенка, она какое-то время играла в первых сезонах. Вот она, кстати, все-таки есть топ-10. За счет своего боевого, когда она врывается в бой, сразу бьет достаточно больно. Хотя у него сет вот такой. Вообще странный какой-то сет. Но топ-10 держит. Интересно. Причем это на отхил. Бабка у него с разломом и с контролем. И с неуязвимостью. Таривол вообще в танка. А что происходит? Что происходит? Этот на танка с щитами. Ну, в общем, что-то такое интересное сделал человек. Я не понимаю, как это работает. Может, это заглушка какая-то корявая. То есть он хочет, чтобы его сбросили. Я не знаю. Не знаю. Так вот такую первый раз вижу комбинацию. Вот еще, кстати, с Настенкой. Тоже у него неуязвимость с этой шмотки. Ну, сет у него недособран. Видимо, он на ульту не рассчитывает особо. То есть врывается, наверное, сразу. Сагамир, наверное, заливает. Вот ее, скорее всего. Тоже у нее неуязвимость. Ну, кстати, параметры у нее не такие уж высокие. Не докачаны таланты. Ну, слабенький. Я еще раз говорю, у нас слабенький сервер. То есть фиг пойми, что тут происходит. Хотя, конечно же, я его, скорее всего, не пробью. У меня тут с героями беда. Ну и с навыками. А, так извините, я просто не обратил внимания, что это не топ-11, а это уже 69-й. Тогда понятно. Тогда понятно. Ну, вот такая вот неустрашимость есть в топ-10. Ну, странная. Так, здесь, по-моему, у нас топ-10 не показывается. Вот в этой арене. Мы не посмотрим, кто тут рулит. Так, это атаки, защиты. Я тут за рейтингом, да, не гнался. Да, здесь пачки нельзя посмотреть. По-моему. Нет, нельзя. К сожалению. А в топ-3? Не в топ-3, а в арене 3 на 3. А она вообще что-то зависла. Хотя тут еще счетчик идет. Ну, что-то она зависла. Ну, связь барахлит сегодня с Китаем. То не прогружается, то зависает, то выкидывает игра. Ну, как-то она так и работает. Ладно. Неустрашимость свою-то нишу берет. То есть она на слияние хорошо отбивает, естественно, потому что там есть под нее босс. Но. Всех собрать не получится, поэтому нужно выбирать, какая вам нужна. Какой больше нравится играть, то есть, или какая у вас цель, там, забраться повыше в топ, там, на воронке, там, я не знаю, на слияниях, то есть, надо выбирать на всех. Даже у меня не хватит, тем более там во втором сезоне Тиамат, я на нее хочу эти крутки подкопить за сезон, за первый. Плюс там еще Билдейль появится, которая дикость переплюнет, ну и все такие дела. Так что тут надо выбирать. Сколько мне до гаранта осталось? А, так мне даже крутку я вон забрал, а мне ее даже не зачислили, потому что, видать, барахлит связь. 30 круток у меня осталось до гаранта, и еще 10 дней. Ладно, хватит уже. И осталось сказать, что большое спасибо всем за просмотр. Я очень благодарен вам за ваше время, за ваше внимание. Надеюсь, не разочаровал в плане, что показал полезные либо интересные вещи, либо и то, и то.
Если что-то не учел, либо ошибся где-то, либо не доработал, подсказывайте, я буду учитывать эти замечания, естественно, и надеюсь, что в следующий раз буду более внимательным к таким деталям. В общем, всем спасибо, всем пока.